Здравствуйте, друзья! Камин. Что ассоциируется у вас с этим словом? Огонь, горящий в очаге, тепло и уют дома. Место, где можно собраться с семьей и в кругу друзей. Сегодня хочу рассказать об одной из наших недавних работ. Это камин с цельнолитой топкой торнава в облицовке из кирпича с отделкой натуральным камнем. Сразу хочу сказать, что наш камин не является основным источником отопления дома. Скорее всего, этот камин служит резервным или аварийным вариантом, если произойдут перебои с электроэнергией. Ну и, конечно, для души, ведь камин, помимо своей основной функции, является элементом интерьера, украшения дома. Итак, начнем по порядку. При выезде на объект мы ознакомились с техническим заданием от заказчика на постройку камина. Необходимо было установить чугунную топку, подключить ее к имеющемуся дымоходу, смонтированному в стене, и изготовить теплоемкую облицовку из кирпича. Тройник для подключения в дымоходе был установлен слишком низко, пришлось переделать. Как обычно, изготовили рабочий проект будущего камина, обсудили все тонкости отделки и внешнего вида. На этот раз проект согласовали очень быстро, так как заказчик изучал наши работы, и у него было понимание, что нужно получить в итоге. Первый этап работы – установка топки с подключением к дымоходу. Подача воздуха на горение в каминную топку организована через вентиляционный канал дымохода, который был предусмотрен в процессе строительства дома. Далее кладка облицовки камина. Использован нелицевой кирпич. Верхняя часть, каминный короб, сделан с небольшим сужением к потолку. Такое решение придает визуальное облегчение конструкции. Арки дровников, перемычка на топкой и верхний ряд полки по желанию заказчика выполнены из полнотелого кирпича ручной формовки. Нижняя и верхняя полки облицованы натуральным камнем лимезит толщиной 30 мм. Края у камня обколоты, на наш взгляд, смотрится более интересно, чем просто отпиленные на станке. А основная часть камина облицована желтым златолитом, полоской 30 и 60 мм. Этот камень нравится многим нашим заказчикам, и вы, думаю, обратили внимание, что это не первая наша работа с его применением. Конечно, хотелось бы большего разнообразия, но желание заказчика – закон, и переубеждать человека на использование какого-нибудь другого камня для отделки только для того, чтобы наши работы были более разноплановыми, считаю неправильным. Верхняя часть камина покрыта декоративной штукатуркой, такой же, как и прилегающая стена гостиной. Отделку произвел сам заказчик, и, согласитесь, смотрится просто здорово. Пообщавшись с хозяевами, был приятно удивлен. Камином очень часто пользуются в прохладные летние вечера, а лета у нас в этом году вообще не было. Приятно полюбоваться на огонь с чашечкой чая или просто протопить немного и подсушить влажный воздух. Хоть и камины часто рассматриваются исключительно как предмет роскоши, но не стоит забывать, что это еще и отличный способ сделать дом теплым и комфортным. В нашем случае это мощная цельнолитая топка торнава и теплоемкая облицовка из кирпича, которая, накопив тепло, продолжительное время отдает его в помещение. Также наш камин неизбежно привлекает к себе внимание и служит центральным элементом в оформлении интерьера. В заключение хочу выразить признательность нашим заказчикам Вадиму и Татьяне за сотрудничество, отличные дружеские отношения и правильный подход в совместной работе. С камином мы не прощаемся, как и с заказчиками, будем заезжать в гости и при необходимости проводить профилактику дымохода. Всем спасибо за просмотр. С вами был Хиакинин Михаил. Всего вам хорошего. До новых встреч.